Всем нам знаком сухой кашель при простудных заболеваниях, особенно в период сезонных заболеваний. Лекарственные препараты не всегда помогают быстро, поэтому хотим с вами поделиться рецептом напитка, который быстро и эффективно поможет вам избавиться от неприятного кашля. Также благодаря этому чудодейственному напитку вы сможете очистить свой организм от шлаков и токсинов. Для приготовления этого средства вам понадобится 1 долька очищенного чеснока и 1 стакан молока. Добавьте чеснок в молоко и кипятите на медленном огне 20 минут. По прошествии 20 минут снимите молоко с плиты и дайте ему остыть, после чего добавьте немного меда. Не добавляйте мед до или в процессе кипячения, иначе все полезные свойства данного ингредиента просто перестанут оказывать свое действие. Выпивать этот напиток рекомендуется по 1 чашке перед сном. В первые же дни после приема этого эффективного средства вы сами почувствуете результат. Сначала кашель станет более мягким, а после и вовсе перестанет вам досаждать. Каждый из компонентов этого средства обладает сильным лекарственным действием. С давних времен нам известны лекарственные свойства чеснока. Его применяют при лечении простудных вирусных заболеваний. Мед также известен своим полезным составом. Его применяют в виде лекарства при различных заболеваниях. Настоятельно рекомендуем попробовать это народное средство, ведь если болезнь запустить, она может серьезно сказаться на вашем самочувствии и здоровье.